Всем привет! С вами снова Алексей и канал Борода Никитича. Наконец-то за последние 2-3 недели наступил первый более-менее теплый денек. Сегодня плюс 15. Я решил выйти в лесочек, прогуляться, посмотреть, нет ли следов каких-нибудь грибов. Ну и убедившись, что особо ничего не встречается уже, решил просто на обратном пути посидеть у костра. Зашел на старое место, опять нашел эти кирпичи. В этот раз решил выкопать небольшое углубление и отложить своеобразный очаг из кирпичей. В принципе, ничего особенного в этом видео не планируется. Ну, только могу рассказать, что со мной происходило последние несколько месяцев. Ну, как я и говорил, мы в основном были на даче, и большая часть работ была, конечно, связана со сбором урожая. Частично успели перекопать часть участков. И последний раз, когда были, докопали почти до половины один участок, и там, в общем, начался дождь. И вот с того дня примерно до вот послезавтра практически постоянно лили дожди. К тому же я еще и подхватил грипп. Мама на работе ставила прививку, очень не хотела, но все-таки поставили, и она заболела. Ну, а через пару дней, понятное дело, я подхватил. Болел я дней 5. Так вот, ну, температуры сильной не было, но, конечно, было некомфортно. Глотка вся заложена. Очень неприятное, дискомфортное ощущение. Потом это все прошло, остались только, редкие кашли, вот, и сопли. Вот. Иногда сейчас вот еще беспокоит. Ну, в принципе, я хроник, так что у меня особо-то соплями меня не удивишь. Вот. Ну вот, так как сегодня уже более-менее чувствовал себя нормально, плюс денек теплый, решил вот выйти прогуляться. Еще в том году, примерно в это время, я еще маслята даже местами находил здесь. Шампиньоны попадаются. Вот. Но в этом году вообще даже что-то поганых не видать. Видать, сухо было долгое время, и поэтому ничего не проросло. Есть, конечно, возможность съездить в соседний заповедник. Там, в принципе, разрешают собирать грибы. Может быть, там походить, посмотреть, что-то там, может, наросло. Ну вот, пока сегодня пустой. Вот. Как-то так. Ну, чего еще? Обещал рассказать про и показать, как я бататы выкапываю, но, к сожалению, уже в последний момент при выкапывании забыл. Может быть, в следующем году тогда уже выкопал немного, конечно. Мне подсказали, что я поторопился, слишком молодые сажал саженцы, да и, видимо, слишком плотно сажал, поэтому они начали сильно разбегаться, ну и как бы не очень высокий урожай был. Ну, в любом случае, собрал больше, чем посадил, так что это уже не может не радовать. В общем, ну это пока все на последней информации. Если что-то интересно, спрашивайте в комментариях, я отвечу. Скорее всего, где-то в ближайшие недели я, возможно, съезжу в заповедник. И, наверное, скорее всего, тоже возьму телефон, буду снимать оттуда что-то интересное. Вот, если что-то увижу. Ну, на этом пока все. В принципе, особо пока каких-то больших новостей у меня нету. Если что-то появится, я обязательно буду говорить об этом. Обязательно сниму какое-нибудь видео. В общем, как-то так. Ну ладно, буду завязывать уже. Наверное, на этом пока все тогда. Всем спасибо. Спасибо, что досмотрели до конца, если досмотрели. Спасибо, до свидания и удачи.